всем привет, привет, привет! Здравствуйте! О, я же с вами встречался в Алмате, да? Да, очень рад вас видеть сегодня. Добро пожаловать! У меня сегодня очень интересные новости, очень хороший выпуск и невероятные, неподражаемые гости. Посмотрите на них. Прекрасная Елена, восхитительный Нуржан. Ну что, друзья, давайте начинать. И вот каждый раз прихожу и не могу не насмотреться. Какие красивые, молодые, талантливые, прекрасная Елена, Нуржан. Слушай, я сейчас буду краснеть. Это что? Краснеют обычно после комментариев, друзья. И спасибо вам за то, что вы пишете нам такие хорошие комментарии. Действительно, очень приятно их читать. А вам как? Мне вообще очень лестно и ценно ваши комментарии, такие приятные в наш адрес и в мой лично. Поэтому огромное вам спасибо, дорогие друзья, наши зрители. Я, в свою очередь, немножко еще опасаюсь открывать его. Внимание, прошу. Ну, на самом деле, наши зрители, они всегда добрые. И если действительно что-то дают, какой-то правильный, ценный совет, то только конструктивный. А у нас, друзья, очень интересная с вами была неделя. Очень много хороших новостей. Впереди тоже прекрасная неделя. Давайте, с чего начнем? Как у вас дела? Как прошла ваша неделя? С переменным успехом, но в целом, как может проходить неделя, когда море, солнце, загар, все прекрасно, много позитивных новостей тебя окружает, поэтому в целом все хорошо. Так, а ты снялась для какого-то журнала, да? О, серьезно? Да? Не знаю. Так какого Я у тебя в Инстаграм видел. Да нет, меня пригласили в качестве модели на определенное мероприятие, где визажист давал свой мастер-класс, и вот я была моделью. За этим можно следить в Инстаграм Лены, поэтому обязательно подписывайтесь. Ждем теперь что? Приглашение от модных журналов для фотографий на обложку. Но для этого, конечно, да, нам надо еще серьезно поработать. Нуржан, как у тебя? У меня все недели на пляже. Я реально так много не плавал никогда. Серьезно? Да, почти практически каждую неделю, с утра до вечера. Это значит, что начался сезон отпусков, да? И я вот видишь, я же на Кигубате живу. А сейчас я для себя открыл пляж Клеопатра, и вот поэтому я для себя открыл. Может быть, кто-то еще вот в этой студии из нас троих, не из наших зрителей, из нас троих, помог тебе открыть этот пляж. Упрашивал тебя 2 месяца, может когда быть, ты начнешь плавать. Кто-то, не знаю. Ну, не будем пальцем показывать. Да, ну ладно. Есть такой человек, да? Да, есть. Мужчина один. Классный этот пиджак, Вань. Да, супер, спасибо. Мне нравится. Это я сейчас веду переговоры с разными спонсорами. Наше шоу, Иванбек шоу, становится настолько популярным, что все хотят в нем рекламироваться, в том числе и бренды модной одежды. Так что за бренд у тебя? Пока не могу сказать. Потому что еще переговоры. Потому что еще процесс переговоров идет. Но я уверен, что тот, кто знает, точнее, директор, хозяин этого магазина, он сейчас смотрит. Передаю большой привет, Пламенный. И спасибо за предоставленный модный, шикарный костюм. А какие новости у нас из Казахстана? Ну, как всегда, новости у нас. У меня есть парочка новостей. Да. Ты, Вань, не будешь нам сегодня новости рассказывать? У меня есть, но я их оставлю на сладкое. Так же, как и вы, наверное, слышите сейчас, не знаю, будет это слышно на записи или нет, и вот все наши дорогие зрители, вы, наверное, слышите, что только что вот звучали песни на казахском языке, и мы сегодня такую встречу у нас проводим под аккомпанемент казахских песен. Дело в том, что сегодня у нас будут интересные гости, а в конце всех нас ждет музыкальный сюрприз. Вот так. Супер. Это очень интересненько. Ну что ж, рассказываю. Фильм «Акын» признан лучшим фильмом на фестивале в Бразилии. Фильм «Акын» казахстанца Дарижана Омирбаева получил приз «Лучший фильм» на международном кинофестивале «Олар де Синема» в Бразилии. Кинокартина также будет показана в Музее современного искусства «Центр Жоржа Помпиду» в Париже. Вот супер. так. Вау, ничего себе. Я знаю теперь, что я буду делать вечером сегодня. Смотреть фильм «Акын». Да. «Акын», кстати, это же очень важное слово, и многих сейчас молодых исполнителей современности называют «Акын». Скриптонит, например, Алла Пугачева назвала скриптонит «Акын». Да. Ну да, это импровизация. То есть, если ты обладаешь мастерством импровизировать и выражать свои виды песен, то ты можешь считаться «Акыном», наверное. Да. Ну это о поэте фильм, да?
Не обязательно это вот фильм. поэзия, она же, да, но поэзия, она само слово акын, оно применимо и сейчас, потому что сейчас современная поэзия тоже она переходит в форму рэпа. Да, она многогранна. Включает в себя не только... Обычно Акын в те времена был человек, который на политические темы затрагивал, но это делал настолько деликатно в виде песен. И он импровизировал. Он садится и начинает на домбре исполнять кюй какой-нибудь, да? Или терме. Да, или терме. Ну что, поздравляем. Я думаю, что все наши латиноамериканские друзья сейчас тоже сильно радуются, как и мы. Что еще? Еще тоже новости из киноиндустрии. Веб-сериалы от Салем номинированы сразу в 2 международных фестивалях. «Сержант Братан» и «Мустан» представлены в 2 номинациях «Best Dramedy» и «Best Ensemble Cast» в международном фестивале «Seoul Web Fest 2022». Вот. Тоже киноиндустрия растет и покоряет Поздравляем, молодцы. горизонты. Молодцы. Я был, кстати, в офисе, я дружил с Салем Social Media. Был, во-первых, на съемках сериала «Привет» и Нурлан Куенбаев. Да, там как раз познакомился с Нурланом Куенбаевым, посмотрел, как вот это вот снимался, как они работают. Супер вообще, красавчики. Netflix, современный казахский Netflix. И я уверен, что они еще Netflix составят конкуренцию. А «Сержант Братан» — это вообще хитяра. Знаете, да? Ну да. А вы не смотрели, да? Нет, я смотрел от Салем Social Media этот сериал Шекер? Шекер. Шекер 2. Супер. Я Мустан. его начал смотреть после того, как у меня друзья из России, а точнее из Башкортостана написали, братан, типа, смотрел ты это? Говорит, Да. ну такой колоритный сериал. Ага. И я подсел на это, ну классно. Кстати, сериалы «Шекер 2» и «Мустан» стали первыми казахстанскими номинантами на Digital Series фестиваль ГИС какой-то. Вау. Ну, реально же, да, когда ты смотришь эти сериалы, они ни на что другое не похожи. Да. То есть обычные сериалы. Это какой-то, ну, имеет правильно говорят мои друзья из Башкирии, это колоритный такой. Да. Со своим, да, вот дальше. я не знаю, Атмосферой. Да, атмосферой. Да. Я скажу вам, друзья, и вам, наши уважаемые зрители, наши уважаемые видеозрители, скажу, что Салем Social Media супер крутые. Прям у них на каждой позиции профессионал. Начиная от того человека, который в офисе там занимается тем, что разбирает, может, письма или что-то такое, какую-то простую работу выполняет, и заканчивая тем, кто придумывает сценарий. А самое главное, они все варятся вот в таком одном большом офисе. У них супер современный офис. Такой тоже. Да, как вот Google, наверное, даже круче, чем Google. В общем, Салем Social Media красавчики, делают классные сериалы, классные фильмы. Алга, Пожелаем им, да, Алга, Салем, больших вам творческих успехов. И, ну что, давайте еще, может быть, что-нибудь. Есть еще. Это уже из спорта у нас новости. Казахстанская теннисистка Анна Данилина завоевала 25-й трофей в своей карьере на уровне международных турниров ITF Women. Очередного успеха она добилась на кортах французского Биаррица, выиграв состязание в парном разряде. Поздравляем казахскую Ура! теннисистку. Молодец! Желаем ей еще только побед. Вперед, вперед, Алга. Я вот только что проходил по Клеопатре, и там есть теннисный корт. И когда ты смотришь теннис по телевизору, тебе кажется, что ты легко Халява. забиваешь, там бегаешь. Да. А действительно оказалось, что корт большой, и с одной точки на другую И точку ракетка бегать, тяжелая это да, и ракетка Еще надо по тяжелая. мячу попасть. Да, и нужно Да. предугадать траекторию полета мяча Там и то, что постоянно он, вот да, в противник тонусе будет делать. мышцы. Оказалось довольно-таки тяжелый очень. вид спорта. А ты знаешь, что это еще можно сравнить большой теннис с гольфом? Потому что в гольфе ты должен всегда держать концентрацию и правильно бить Вот по гольф, мячу. мне кажется, вообще легко, да? Нет, это очень сложная игра. Физически, по-моему, Физически труднее, нет, а вот психологически тебе нужно держать концентрацию, потому что в теннисе, в большом, как только ты теряешь концентрацию, у тебя мяч будет лететь либо в сетку, либо за забор. Там очень сложно вот эту грань сохранить, чтобы не разозлиться и не запулить туда этот мяч. Вот я буквально только что узнал, для себя понял, что это не легкий спорт. Да. Так же, как и футбол. И я вам хочу сказать, что Да. Казахстан, ты тоже слышала, да, об этом? Слышала, да. Оказывается, казахи всех рвут еще теперь и в футболе. Если раньше мы об этом не могли говорить, то сейчас вот недавно мы узнали о том, что один казах обогнал Роналду, сборная Казахстана тоже лидирует. В общем, какие-то чудеса. Да и Радостно, только. радостно. Слушай, я думаю, все-таки наша команда съездила в Тюменскую область и попила Из того колодца, из который того мы колодца. советуем. Мы же, по-моему, в первом ролике с тобой Да, мы говорили. еще говорили, Мы про что... Нурсета говорим. Да, мы еще говорили,
говорили, что им надо съездить и Отведать. поесть у Да. этого бурака. Они, наверное, Бурака. увидели твое шоу первое. Они, и они это посмотрели, сделали. поэтому Ну, не просто передаем большой привет сборной по футболу. Красавчики, настоящие батыры. Вперед, Алга. Больших побед желаем вам. Не останавливайтесь на достигнутом, только вперед. Да, а есть там еще такой нападающий, Абат Аймбетов. Его сравнили вот с Бензема, с Каримом Бензема. Бензима. Да, казахский Бензема его назвали уже. Вот ему желаю в Реал Мадрид. Пускай его вот заберут Реал Мадрид, будет там представлять Почему ты Казахстан. хочешь? А подожди, я вот в футболе не сильно понимаю, как это. Реал Мадрид, потому что Нет, Когда... сборная это всё сборная, понятно. да. А клубы это клубы. первый раз вижу, что девушка парню объясняла за футбол. Ну вот такое вот у нас шоу, необычное, непредсказуемое. Так же, как и сейчас, друзья, у меня для вас большой сюрприз. Вас ждет Мы появление удивительных гостей. Я вчера был на годовщине открытия памятника Абаю вот здесь вот в Алане. Там Я тоже познакомился. Ну, конечно, тебя видели уже в Инстаграм, наши подписчики. И я там познакомился с интересными людьми, точнее, я их знал уже, но я хочу всех познакомить, и вас в том числе. В общем, друзья, встречайте, художник Нурлан Ахметов и руководитель женского аланийского хора, первого, самого лучшего, самого красивого женского хора в Алании Гульнара Бертисбаева. Ура! Ура! Да, друзья, у меня сегодня очень интересные гости, невероятные творческие люди. Нурлан Рамазанович, это художник, который приехал в Аланию уже сколько? 10 лет назад. В декабре, да. Ничего себе. И Гульнара Чапаевна, прекрасная вокалистка, учитель по вокалу, и она здесь создает и ведет женский хор. Это, наверное, единственный и главный женский хор в Алании. Да, это так. Спасибо. Скажите, а почему вот именно Алания? Нурике, давайте начнем с вас. Почему вы решили, что именно Алания должна быть вот таким местом в вашей жизни? Море самое главное. Горы, пальмы, бананы, апельсины. Раньше в молодости всю жизнь мечтали возле моря. Просто искупаться, пожить, это вообще несбыточная мечта была. Ну, цель такая стояла в жизни, чтобы когда-то приехать и пожить возле моря, полежать под пальмой. Ну, мечта сбылась. 10 лет назад, в 2012 году, в декабре, переехал в Аланию и до сих пор здесь живем. А мечта эта еще зародилась в советское время, в 1986 году, когда в Якутии работал я 5 лет, с 1986 по 1991 год. На самом крайнем севере, в Северной Якутии, возле Ледовитого океана, там строил горно-обогатительный комбинат в тундре. И вот тогда мечта была, вот, что когда-нибудь возле моря тоже, после крайнего севера, вот, к морю поехать. Поэтому и осуществилась вот, возможность, Да. появилась, приехали сюда. И теперь вот благодаря вам многие тоже переезжают. Например, мы, получается тоже, что благодаря вам я вот лично здесь оказался, потому что Нурике мы встретили в 2019 году. Он нам тогда сказал, я сразу, представляете, живу и в Казахстане, и в Алании. Мы говорим, ничего себе, как это так возможно? Когда, да, в Астане на концерт Димаша, вот, после концерта же, да, познакомились. Вот. Ну, после этого дружба, знакомство продолжилось. Вот. И в прошлом году, когда вот приехали в Аланию, сейчас же постоянно здесь живете, я так понимаю. Да. Молодцы. Столько дел мы наделали с Нурланом Ахметовым, и еще что нам предстоит. Еще много планов. Творчество здесь просыпается. Вот у меня сегодня в гостях сразу двое творческих людей. Например, Нурлан Ахметов делает великолепные, прекрасные картины, а Гульнара Чапаевна ведет коллектив, женский коллектив. Это все молодые мамы, которые очень хотят красиво петь и красиво поют. Они сегодня нам споют, да? Да, обязательно спою. Расскажите, а как вот появилась такая идея у вас, что надо вот хор сделать женский, и как набирали вот девушек? Это произошло совершенно случайно. Я вообще, вот если так вернуться немножечко назад, я сама люблю петь в хоре. Я пела в Алмате в хоре «Апрель». Тут дух захватывает. Мы как вот этот один аккорд, такая гармония красивая. И вот мы
в этом все, вот в этот звук окунаемся, и мы вот создаем такие волшебные звуки. Я подумала, вот здорово было бы, если бы я тоже так смогла бы. Просто какая-то мысль так закралась, и все. А когда сюда приехала, мы познакомились с местными жителями, с нашими казашками, и так, между словом, они спросили, кто я по профессии, чем занимаюсь. Когда узнали, что я музыкант, предложили организовать хор. Я говорю, с удовольствием, пожалуйста. Потом мы собрались, все девушки, кто хотел бы петь. У нас был такой вечер знакомства за столом, чаепитие, и каждая девушка представлялась. И мы решили, не откладывая, прям завтра же начать. И это вот совпало, как раз был женский праздник, 8 марта. Вот, и мы пришли, стали петь. И кто в лес, кто по дрова, как говорится. Никто не может снять ровно звук, никто не может начать. Я говорю, хорошо, тогда давайте все смотрим на меня. Я так стала, в общем, дирижировать им, как говорится, направлять. И это получилось. Это так было здорово. Как раз уже приближался праздник Наурыз. Нам предложили спеть на празднике. Это был наш первый опыт выхода на сцену. И, в общем-то, мы, я думаю, справились, потому что, первая песня это была «Дударай», красивая песня. И, кстати, хочу к слову сказать, в прошлом году я была приглашена, вернее, меня попросили поработать с Таукелем Муслием, это наша восходящая звезда кино. Я думала, он закончил нашу Ургеновскую академию, а оказывается, он в политехе учился, политехнический институт. В общем, я с ним поработала, поставила ему голос, мы выучили песню «Дударай», и потом была запись, то есть звукозаписывающей студии, и сняли фильм. Но, к сожалению, я не смогла присутствовать на премьере фильма «Дударай». Это, вы знаете, история любви русской девушки и казахского парня. Вот. Эта песня, собственно, была создана самой Марией, и она посвятила своей любви Дударай. И так получилось символически. И эту же песню мы здесь спели на Наурыз. Вот такая история произошла. Я была очень-очень рада с тобой познакомиться. А я с вами. Я давно слежу за тобой, смотрю. Вообще, мне очень нравится ваш канал. Вообще классно. Вы Спасибо. Все рассказываете подробно. Даже наши алматинцы, когда вы были в прошлом году у нас в Алмате, вы показали все, что можно было, все достопримечательности. Даже наши многие алматинцы говорят, ох, как здорово, мы там не были до сих пор. Спасибо вам. Даже в бане искупались, по-черному. В бане по-черному. Нам даже понравилось. Сейчас, не знаю, в следующий раз, если будет шанс поехать в Казахстан, в баню обязательно. Я хотела с тобой познакомиться, и когда я тебя увидела на Наурызе, думаю, вот это да, классно. Вот видите, получается, что Алания объединяет людей с разных стран. Да, Алания объединяет, это точно. И главное, что я хочу заметить, что Алания объединяет людей не только с Турции или с Казахстана, она объединяет людей с самых разных стран, но при этом именно люди, которые приезжают в Аланию из Казахстана, чувствуют здесь себя как дома. Ты прав. Это точно. Такое, как будто казахская дача. Вы же почувствовали тоже, когда в гостях Да. казахов побывали здесь. Да, тут действительно многие казахи покупают недвижимость и приезжают сюда летом отдыхать, как на дачу. Даже когда я поздравила Таукеля с премьерой, я сказала, что я переехала в Турцию, он говорит, да вы что, я тоже, говорит, там купил квартиру, Да? летом Ничего сюда приедет. Вообще, я хочу сказать, что бывает же такое чувство, что прям очень хочется поехать в Казахстан. Не знаю, как у вас, у меня такое бывает, хочется, думаешь, бы сейчас поехать в Казахстан. А когда находишься в Алании, это очень легко сделать, потому что здесь очень много казахов, и достаточно позвонить кому-нибудь из друзей, спросить, как казы есть у тебя, и уже можно приготовить бешбармак, или можно пожарить баурсаки, и как будто ты, находясь в Турции, побывал в Казахстане, не выезжая из Турции. Что можно сказать тем, кто сейчас думает, куда бы ему отправиться, может быть, на отпуск, или, может быть, кто думает, что куда бы ему переехать для постоянного места жительства? Я думаю, уже в Казахстане за эти 10 лет, пока я здесь живу, когда приехали в 2012 году, казахов практически не было, когда даже диаспору открывали, я рассказывал, что даже
10 подписей не могли собрать, чтобы отправить в Анкару, это в посольство для открытия диаспоры казахстанской. Вот. А сейчас вот с мэром, когда вот последний раз на мероприятии встречались, он озвучил цифру, что 15 тысяч казахстанцев здесь официально проживает. Вау. Я думала, 5 Вот это вот такой Ничего себе. наплыв пошел. Ну, после пандемии вот много приехало, вот, когда пандемия началась, ну, люди поняли, что возле моря, ну, среди гор, среди пальм, бананов, то есть легче перенести пандемию, и для здоровья это очень полезно. Ну, Да, ну вы же сами почувствовали, что да, когда на базар идешь, сразу все понятно. да, да. Это круглый год так. Вот. Ну и то, что зимой снега нет, Да. Ну, сам Морозов воздух нет. лечит, да, действительно, вы правильно говорите. Морозов нет и воздух чистый. у многих, кто приехал, наших, ну, знакомых, с кем мы общаемся, аллергия, вот эти астма, такие вот болезни проходят, вот, суставы костные, на палочках, приезжает с палочками, Да. месяц-два и все, начинает уже бегать, ходить. Ну, это все из-за того, что плавает в море, вот, и активный образ жизни такой ведет. Вот. Да. Ну, и, Тоже- конечно, вот в диаспору, кто приходит, тут много кружков тоже у нас и для детей, и для взрослых, и для пенсионеров. Ну, как-то общение помогает им немножко раскрыться талантом у многих. Звучит как настоящая сказка для вот мечта. Ну да. Да, это так на самом деле. У меня такой девиз это был этот еще в советское время, этот любите девочки, простых романтиков, отважных летчиков и моряков. Бросайте девушки диванных мальчиков, не стоит им дарить свою любовь. Вот поэтому надо рисковать и ехать, пока молодые. Мы тоже, как говорится, на пенсии сейчас, но в таком зрелом возрасте приехали. А для молодежи тут есть много сфер, где можно раскрыться, себя проявить. Ну, дерзать надо просто, смелым быть и не бояться трудностей. Это точно. Как вы красиво сказали финальное слово. Друзья, давайте поблагодарим наших гостей. Спасибо вам, что пришли. У-у-у. Вам спасибо, Ваня. Вам спасибо. Слушайте, интересно всегда, когда посещают наше шоу такие вот интеллектуальные, красивые гости, еще и такие творческие. Я думаю, что вот если нам хотя бы 1% их творческого вот такого напора передастся, ох, мы горы можем свернуть. Зажжем тут. Да, а еще у меня, кстати, есть для вас новости и от Димаша, точнее не от Димаша, а про Димаша. Дело в том, что известный музыкант, известный металлист с 1 миллионом подписчиков, его зовут Кен Темплин, он сделал метал-версию одной из песен Димаша. И это звучит просто вообще как-то невероятно. Я как поклонник музыки в стиле метал, музыки в стиле heavy metal, рок и все такое, я всегда мечтал о том, чтобы Димаш спел. Как это все сплести, да? Как Да. это все? Я думаю, что все совместить. металлисты, все рокеры, они хотели бы, чтобы Димаш тоже вот... Там же есть фрагмент, где играют на соло-гитаре, и вот голос Димаша, он может, в принципе, такой же тоже выписывать виртуозные всякие делать штуки. Мелодии такие. Да, мелодии выписывать. И вот случилось, Кен Темплин спел песню «Stranger». Если вы не видели, я вам крайне рекомендую посмотреть. Сейчас сделаем это. И как вы вообще считаете, вот то, что легенда американской музыки поет, поставил Димаша в один ряд вот Ну, это о многом говорит, да. с такими, как он делает каверы на таких исполнителей, как Aerosmith, Guns N' Roses, Metallica и так далее. И вот он в один ряд поставил Димаша. Это все понятно. Для меня когда-то, когда еще будучи подростком, стиль R&B не был понятен, да, то есть это как можно было, я любил хип-хоп, Да. но не как блюз, да, а теперь сейчас, ну, после этого, в течение 10-15 лет это было, ну, просто бомба, R&B. Сейчас я, как понимаю, стиль Димаша плюс Металлика, ну, я не представляю этого себе. Ну, вот мне тоже поэтому Да, хочется я сейчас после смотреть нашего прям. шоу обязательно прослушаю и Да. подумаю, интересно это будет, конечно, опыт. Вот Металлика и Димаш. Но Димаш уже, я вам скажу, что создал свой стиль, это называется Д-поп. Д-поп. Круто. Димаш поп. Слушай, Вот. у нас в Казахстане сейчас появился Q-pop. Ну, реально Q-pop Да. это 91, да? Да. Теперь D-pop. D-pop.
А теперь еще Диметалл. Диметалл и Иванбек Металл, наверное. Может, ты же Иманбек, тоже, по-моему, Иванбек Металл. Да, ты же поешь. Слушай, ну это, конечно, заявка. Я- Мне для этого нужно будет хорошо готовиться. Готовься. Хорошо, что вот теперь у нас есть друзья, например, прекрасная Гульнара, которая занимается вокалом. Может быть, тоже она поставит вокал. Или, может быть, мы свой. Будет коллаборация? Или, может быть, мы свой организуем, свою группу организуем, что-нибудь споем, а? Все-таки в Алании у всех просыпается творческое начало. Да, как да. вы думаете? Это Я только могу всё горлом может быть. заниматься. Ну, пускай тогда наши зрители решают, если они хотят, то мы для них такой номер сделаем. Правильно? Что-то как-то я не вижу уверенности. Друзья, пишите комментарии, давайте, дорогие зрители, давайте поддержите наших ведущих, наших гостей. Споем, конечно, споем. Что споем, только надо подумать. Вздохнули мы с Туржаном такие. Точно, теперь споем. Может, вдруг забудут? Нет, ничего не забудут. Все, что попадает в интернет, оно все там остается навсегда. Наше будущее предопределено. А вот будущее Димаша еще удивит нас. Кстати, а где он сейчас находится? Мне супруг говорит, он говорит, в Стамбуле. Я говорю, нет, он в Мекке. Потом говорю, нет, он с тобой. Она говорит, в Мекке. Возвращался же в Турцию. А сейчас он реально где находится? А сейчас не знаю. Позвони ему. Ну, Когда будет, для чего у тебя телефон? Пока что вот я не могу, пока что у меня, видишь, провод еще нет. Давай его подключим, и ты будешь звонить в прямом эфире. Это Димаш, уже следующий этап развития этап. Иван У нас Бек здесь Шоу. спор возник, разъясни, пожалуйста. Да. Я тебе желаю, чтобы ты был на прямой линии с Димашем и в скором Ну, времени. Рахмет. По-моему, ты много сделал для этого. Как-то это слишком круто звучит. Я думаю, знаешь, что у Димаша и так слишком много желающих с ним пообщаться. Быть на прямой линии Да, с ним. быть на прямой линии, поэтому пускай, наверное, когда время придет, пускай такое случится. Спасибо за пожелание. Хорошо, у меня есть второе пожелание есть для тебя. Хорошо. Может быть, в Алане создашь клуб Димаша? А вот Как это вот думаешь? уже интересно. Друзья, напишите в комментариях, интересно ли вам было бы и такое тоже. Нурджан, ты какой-то вот у нас сегодня... креативишь Ну, вообще. Каждый выпуск мастер инициатив. Иван Бек Шоу, теперь клуб Димаша. Это, знаешь, Красавчик. у казахов Прямая называется линия. шапарат. Я открыл для себя, когда я сижу у тебя на шоу, у меня открывается внутренняя интуиция, так сказать. Ну, позже тебе объясню, что такое шапарат. Может быть, следующее шоу что-то еще новое будет? Слушай, а там, $1 миллион, там, может, или Феррари, там, или что? Финансовый просто давай не будем трогать. Ладно. Да не, это же всего что-то $1 миллион. Ну что, друзья, впереди нас ждет очень интересная неделя, много я чего для вас приготовил. Прекрасная Елена будет нас радовать на этой неделе хорошими новостями. И есть кое-что еще, что у нас есть в разработке, да? Но это пока что сюрприз, не будем рассказывать. Не будем. Спасибо большое прекрасному, невероятному, самому лучшему в мире. Не громко, не слишком круто сказано. Самому лучшему в Алании, хорошо, самому лучшему в мире и в Алании отелю Angelic Downtown, прекрасный ресторан. Мы попросили их, чтобы они открыли вечером здесь кухню, поэтому можете приходить теперь в любое время обедать, ужинать, и можете даже приходить во время записи нашего шоу. И можно Да. попросить, чтобы они подсоединили этот телефон. И тогда, может быть, они подсоединят наш телефон, и можно будет принимать звонки. Друзья, на этом у нас все. Спасибо, дорогие зрители, что пришли. Спасибо вам. До свидания. Всем пока. Ертемен бір сұлуға суға келеді, суға келеді, суға келеді. Ақ жетекте бір жас жігіт айырып келеді, еріп келеді, еріп келеді.
танысып көрмеге бұрын қызбен. О-о, о-о, о-о. Менің атым неге керек, айтшы жас жігіт. О-о, айтшы жас жігіт. О-о, айтшы жас жігіт. Бір көргеннен қалдыңыз ба мен үшін сүйіп. О-о, мен үшін сүйіп. О-о, мен үшін сүйіп. Ақтаңыз сұлуғы су іздеген, танысқым келеді менің сізбен. Айтыңыз, атыңыз кім болады, танысып көрмеге бұрын қызбен.